Не только эта пара, но и многие кировчане сегодня, в день Святого Валентина, признавались в любви. Многие тем, кому давние чувства, а кто-то впервые. Давайте посмотрим. Андрей, я тебя очень люблю. И дочка наша очень любит папу. Влюбленным пожелаю прощать недостатки друг друга и ценить достоинство. Настя, я люблю тебя. То есть каждый день нужно признаваться в любви любимому человеку? Конечно, и целовать, и обнимать. Признайтесь да. Кому-нибудь. Я люблю вот того парня, который ушел. Очень я люблю. Дорогие мои дети, поздравляю сегодня вас с таким замечательным праздником, День влюбленных. Всегда знайте, что ваша мамочка любит вас очень. Оксана Литвин. Оксана Литвин, я люблю тебя. Андрюша, я тебя люблю. Суханчику, я его люблю. А, еще и Валикжанина люблю. Ура! И котенька, котенька, иди сюда. А девушек всех любим, конечно. Тебя любил, люблю и любить буду, пока земля меня держит.